Допоки Житомирська міськрада через суд намагається розірвати договір із львівською компанією, яка неякісно поклала плитку у місті, помилки останніх взялися виправляти житомирські компанії. Про це на брифінгу повідомив мер Житомира Сергій Сухомлин. Ми почали роботу по вулиці Київській сьогодні, по-моєму. Уже начинаются работы, или завтра начинается по улице. Бердическая, другая компания, Житомирская, выходит. Это в рамках устранения недостатков. Мы нашли возможность в договоре прописана норма, по которой мы можем использовать работу других компаний по устранению недостатков, если они были допущены со стороны Львовского подрядчика. Это же не только там закрытие неразрытых участков, это в том числе и там перекладка определенных участков, где некачественно были проведены работы установка ливневых систем, установка бордюров и другие там работы, которые необходимо сделать. Эти вот компании, которые зашли, это житомирские компании, и они продолжают эту работу. На питание, чему недолики не усувает львовская компания, та сколько это коштоватиме міському бюджету, мэр Житомира відповідає. Мы им не доплатили по актам выполненным работ. Насколько я помню, там где-то 2 или 2,5 миллиона гривен. И в счет вот этих как раз денег житомирские компании делают. Эти деньги будут оплачены житомирским компаниям. У міськраді кажуть, змінили не лише компанию из укладання, а и виробника плитки. Плитка сейчас поставляется уже от другого завода. Это производитель Житомирской области Юнигран который, который разработал формы под нашу плитку. Поставляет плитку со срочкой платежа после того, как мы юридически все процедуры закончим полевозской компании, мы с ними рассчитаемся за эту поставленную плитку. Також міський голова зазначає, залучити нових підрядників зможуть лише тоді, коли завершиться судова тяганина із Львівською компанією. Работы ведутся, как только будет закончен договор, э, разорван договор официально, это даст нам право уже заводить э, на реконструкцию тротуаров в полном объеме подрядчиков и не только эти улицы, которые надо заканчивать, все другие улицы в центре города, можно начинать по ним работать.